Радио Свобода, Донбасс Реалии. Я Алексей Мацука, сегодня в городе Славянске. И мы выясняем, как местные жители борются с проявлениями сепаратизма, используя в первую очередь печатное и непечатное слово, может быть, какие-то культурные особенности. И решили в первую очередь проверить, что же можно почитать из того, что есть в местном лайке прессы, о том, что происходит на освобожденных территориях. Сейчас посмотрим. Здравствуйте, мы журналисты. Скажите, вот вы продаете э, газеты, журналы, журналисты, которые тоже делают. А что бы такое вот почитать, чтобы не стать сепаратистом, нам? что посоветуете? Чтобы не стать сепаратистом, да можете любую газетку взять. Вот Ну вот если вот, например, я прочитаю, я могу стать сепаратистом, прочитав это, или не стану? Да на глупости. Если вы им не были, вы им и не станете. А вот, например, газета Семья. Какое мнение сформирует? Это мнение формируется тоже и создателями газеты, правильно? Да. Поэтому на все надо свое мнение лично иметь. Газета у вас продается, а написано уроки патриотизма. Оплод морали и духовности. Россия всегда ставила себя в противовес загнивающему бездуховному Западу. В последнее время антагонизм принимает все более четкую форму. Русский народ насмехается над ЕС. И дальше приводятся цитаты каких-то людей, которые являются жителями России и чиновниками различными. Вот. Есть ли какая-то газета, которая бы про Украину что-то подобное писала? Например, о том, что лучше жить в единой Украине, например, или какие-то листовки. Ой, вы, знаете, я листовки, вам скажу, а может? это вот и в этих газетах тоже есть, да. и про единство Украины, и про единый народ, понимаете, вот в каждой, в каждой из газет есть. Вот были, есть у нас рукоделие, вот есть на украинском, повышевки тоже вот, и украинские мотивы, украинские тоже. То есть такого есть. серьезного чего-то на украинском языке нет? ну, серьезные вы имеете в виду Ну, например, «Церковь Тижня», например, э «Украинский Тиждень» журнал. А это пожалуйста. Нам вот дадут, мы будем продавать, понимаете? Украинские. С удовольствием тоже, ну... А люди спрашивают? Спрашивают. <связывая> как бороться с цензурой? Наверное, один из самых действенных способов – это издание газеты. В местной библиотеке Славянска целый стеллаж посвящен газетам, которые выходили в разное время на протяжении последнего года и минувшего года в городе Славянске. Здесь есть и коммунист, есть донецкие новости, есть местные газеты, которые освещали либо умалчивали темы сепаратизма и подавали собственную трактовку. Но в любом случае, как говорят местные библиотекари, что во время ДНР здесь не было ни одной газеты фактически, кроме гитлистов Донецкой Народной Республики, которые выдавали себя за газеты. Сегодня, когда город уже освобожден, с цензурой борются и борются очень активно, в первую очередь, местные гражданские активисты. Цензура, которую оставили просто себя вначале коммунисты в Донецкой области, а потом еще и вооруженные сепаратисты. Люди просто боялись высказать свое мнение, не говоря уже о том, чтобы прийти написать статью в газету, написать письмо, выступить на площади перед зданием городского совета. Потихоньку это все уходит, и все-таки наиболее действенным остается печатное средство информации. Вот у нас газета «Вести». Это наша местная газета. Последний раз мы ее получали в 2014 году, 1 мая. На этом выпуск газеты был прекращен. А следующий, вот, получил... а следующий, номер газеты мы получили... То есть это 18-й был, а следующий да, 23-й, а следующий, видите? вот 19-й вышел, 30 июля. То есть вот с 1 мая по 30, -го 30 -го июля, июля не практически не выходили. А другие газеты выходили? Так, то же самое было по всем нашим. Есть точно так же славянские объявления, газета, газета объявлений. Пока вот это было время а -то, мы газеты... Но это время оккупации, наверное. Время оккупации. хорошо подумать, то это цензура, просто газеты боялись выходить, печатать, потому что я так понимаю, что это было небезопасно для, для жизни редакторов этих газет. Благодаря нашим волонтерам со Львова мы получили вот по почте подшивочку. Это на украинском языке? На украинском да? языке. Ну и как, берут, читают? Конечно, беру, читаю. Здесь есть интересно. Я сама для себя вот нашла даже тут материалы в каком-то из журналов «Жития в часть войны» по-славянскому. По Может быть, в этом или не помню в каком. Тоже вот прочитала и думаю, да, действительно, это так, то, что мы вот чувствовали, что мы переживали. Вот именно так автор. Как статьи. думаете, вот... Э, можно ли этими изданиями бороться с этими явлениями сепаратизма и с фактически с садизмом этим? Вы знаете историю Ирины Довгань? Да, знаю. Вот, это поможет знаем. побороть такие явления, как в что? В степени, произошло? конечно, поможет? Конечно, поможет. И журналы, и газеты, и телевидение, и средства массовой информации, если они будут рассказывать правду, если люди будут это слышать и видеть, то я думаю, что это, конечно же, поможет. А сейчас ситуация как? Можно ли свободно получать новости в славянске? Да, можно... можно? Есть ли цензура какая-то со стороны украинской армии? Нет, абсолютно никакой пожалуйста, газеты выходят, люди приходят, читают в интернет-центр. Если нет газеты в печатном виде, есть, мы говорим, газеты или телевидение в интернете, пожалуйста, можно найти и читать. То есть цензуры абсолютно никакой нет. Вот когда здесь была оккупация, то действительности не хватало того, что что происходит. Вот очень не хватало, что не было ни телевидения, не было ни газет никаких, ни листовок. Просто был такой информационный вакуум, и это, пожалуй, наверное, было самое страшное, когда ты не понимал, что происходит. Когда началась цензура, не было еще ни ДНР, ни ЛНР. Первые проявления давления на журналистов были 13-14 апреля, когда после захвата здание УВД в Горловке. На площадь пятеро вооруженных сепаратистов привезли главного редактора интернет-издания Горловка-Юэй и устроили ему там публичное порицание якобы за то, что он в своих материалах их называл сепаратистами. Они очень сильно на это обижались. После этого были походы этих вооруженных людей практически во все редакции, кто позволял себе освещать объективно митинги, которые проходили в Горловке. Первоначальное требование у них было – это не называть их сепаратистами, согласовывать с ними все материалы, касающиеся проведения их митингов, их политики и всего остального. Насколько мне известно, вот в тот момент уже в Донецке были составлены списки СМИ, которые были разделены на три категории. Первая, с кем сотрудничать, покупать. Вторая, на кого надавить, припугнуть. И третья, с кем как бы не разговаривать, а физически воздействовать и разгонять редакции полностью. То есть, вот, допустим, моя редакция попала сразу в третью, потому что наша позиция была известна. Мы уже на митингах подвергались давлению. Я своих ребят распустил еще в начале апреля, всю редакцию полностью и митинги ходил снимал писал тексты только сам потому что я ребятам сказал что к сожалению я не могу гарантировать вам вашей безопасности рисковать вашими жизнями я не буду поэтому я делал это сам но это уже было это лично со мной было и вырывали камеры пытались избивать до определенного момента вот до момента захвата редакций они сначала придушили практически независимые средства массовой информации и те, которые оставались патриотами, их просто преследовали. После этого пошла вторая волна. Они начали захватывать областные телерадиокомпании. Хотя об этом после начала первой все журналисты знали, все мы объясняли, ребята, обеспечить охрану э, прежде всего выш, вышек. РТПЦ, которые вещают, потому что это было понятно изначально, что следующим шагом будет захват вышек, следующим шагом будет полное отключение украинского телевидения, и рано или поздно они придут к тому, что они начнут включать, ну, как минимум, ретрансляцию российского, а как максимум это делать авторские программы рано или поздно все равно найдутся какие-то люди, которые так и получилось все, и сценарий был предсказуем, сценарий был понятен, и сроки были, которые позволяли всего этого избежать, но почему это было не было сделано, мне непонятно до сих пор. То есть на самом деле мы сознательно умышленно, я считаю, просто отдали информационное пространство в Донецкой и Луганской области на откуп пророссийским сепаратистам. В Донецке сторонниками так называемой Донецкой Народной Республики задержан художник, член арт-группы Мурзилки Сергей Захаров. Родственники и друзья поначалу не знали, где он находится. Однако впоследствии выяснилось, что Захаров оказался в заложниках, в захваченном сепаратистами здании службы безопасности Украины. И в отношении него, так сказать, ведется следствие. Сергей Захаров получил известность благодаря инсталляциям на улицах Донецка, критикующим действия теперь уже бывшего министра обороны ДНР Игоря Стрелкова, командиров отрядов так называемой новороссии и действий сепаратистов в Донецке. Группа «Мурзилки» была основана после первой инсталляции 11 июля, когда нарисованные на фанере фигуры сепаратистов одновременно появились на нескольких центральных улицах. Захаров пригласил в группу своего друга, писателя Сергея Мазуркевича, который теперь добивается освобождения художника. По его словам, за неделю до того, как выкрали Захарова, страницу арт-группы «Мурзилки» в интернете неизвестные дважды удаляли с сервера. що це дуже важливо допомагати та робити наше місто краще. Мені дуже подобається, що діти зробили, обновили нам площадку, дітку, що кольори зробили яскраві, гарні. Велике спасибо вам за це. Дуже мені подобається. Ми хотіли, щоб допомогти літаку прийняти свій попередній вигляд. І думаю, ми впоралися з цим. Адреналін такий, звичайно, був Такі, що але ми задоволені справою. Национальная символика стала ответом местных патриотически настроенных жителей на пророссийские митинги, которые проходили в городе весной в рамках так называемой «Русской весны». Тогда на столбах в городе стала появляться украинская символика, их стали активно перекрашивать, и уже после президентских выборов на одном из домов города возле памятника поэту Тарасу Шевченко появился огромный трезубец. Лавочки и столбы покрашены. Лучше по они в детском садику лавочки покрасили, а не столбы. И все за родительский счет, а столбы мы красим. Но лучше бы они флаг поставили. В принципе, это все нормально, чтобы не было войны. А так, хай красить, перекрашивать, что хотят. Краще, чем российские. Не ну естественно, лучше, чем российские, конечно. Мы хотим жить в своей Украине. Чтобы наши дети были счастливее, чтобы не плакали. И там флаг будет, где они будут красить. Главное, чтобы был мир и покой у нас. И все.